Хочу показать вам эксклюзивную модель среди наших изделий. Это стол-камин Sigma. Особенностью данного изделия является сочетание металлического корпуса из алюминия, а также столешницы из широкоформатного керамогранита ламином. Модель представлена в цветах графит, черный муар и выглядит очень стильно. Газовый баллон с топливом располагается внутри корпуса на удобном выкатном креплении и легко подлежит замене, когда топливо заканчивается. Стол-камин Sigma предназначен для использования на открытых пространствах как частных домовладений, так и коммерческих, таких как кафе или ресторан. Он точно станет объектом восхищения и притяжения ваших близких, друзей или клиентов. Другие модели столов, каминов и обогревателей Alutenza вы найдете в нашем профиле или на сайте alutenza.ru.